Привет, я Лунтик, я снова с вами. Перчик. Вот он, перец чили. Перец чили – один из самых острых и жгучих в мире. А по цвету как земляничка. Неужели он действительно жгучий? Ага, нам говорили, что если попробовать, станешь как этот перец. Красный, и будешь огнем дышать. Слыхал? Давай-ка слопаем парочку. Будем с тобой как два дракона. Нет, баба Капа сказала, что эти перцы есть нельзя. Она из них только приправу готовит. Это вам баба Капа сказала, что нельзя? Да! А нам все можно! Гуляем где хотим и едим что хотим! Да, и какая-то малышня нам не указ. Малышня? А сам-то взрослый, что ли? Взрослый! Это ты еще маленький и одного перчика не осилишь. Да я за секунду целую тарелку этих перцев съем и даже не поморщусь, в отличие от тебя. А, да я каждое утро по ведру таких перцев съедаю. И хоть бы что. А докажи! А давай! Кузя, пожалуйста, не надо! От такого количества может стать очень плохо. Не станет! Фу! Сейчас! Ну чего? Долго тебя еще ждать? А ты не жди! Ты же вроде взрослый! Давай, давай, начинай! В общем так, на счет три начинаем оба. Раз, два, три! Чего трясешься? Жжет? Может, кого-то и жжет, но только не меня! Кузя, достаточно! У тебя уже голова дергается! Что, уже сдаешься? Какая жалость! Вот еще! Я только во вкус вошел! Не понимаю, они точно острые, на вкус как яблоко. Пресный какой-то попался, даже не распробовал. Надо выручать, пока не поздно. О, смотрите, ракета. Где? Ой, улетела. Все, хватит. Победила дружба. Я б еще тарелку умел. И только дел по горло. Каких дел? И мне пора. Нужно встретиться с другом. Кузя, с каким другом? Вы его не знаете. Ай, ай, ай. Воды, воды. Погода какая хорошая. Вот решил искупаться. Я тоже. Пожар во рту. Пожар. Потушите. Потушите. Пожар. Ой, я языка вообще не чувствую. Конечно, вы же столько перцев съели. Совсем онемел. В жизни больше не притронусь к этим перцам. Вот, баба Капа сказала, что вам надо выпить молочка. Не-не-не-не-не-не-не-не. Так жжение быстрее пройдет. Не-не-не-не-не. Пейте, пейте. Баба Капа сказала, что вам можно. Вот таким неприятным и жгучим оказался спор двух хвостунишек.